Чтобы понимали, вот такая темнота. А нам еще час фигарить до этой деревни же, да? Это город, поселок городского типа. Вот тут заброшенные дома. Да, это знаете, как поворот не туда, видите, нет, здесь знак. Сейчас выбежит здесь. Капец, страшно. Капец. По-моему, блядь, дети похоронены. Эй, иди нафиг, а. Баха запарил, мне и так страшно. Кичи Мороз, пошли домой быстрее.